Как избавиться от храпа навсегда? Одна из причин возникновения храпа связана с аномалиями прикуса. Особенно это проявляется у пациентов с узкой челюстью, с глубоким или дистальным прикусом, а также у пациентов с преимущественно ротовым дыханием, вследствие которого нижняя челюсть со временем все больше задвигается назад по отношению к верхней. Во время бодрствования мышцы глотки, неба и язык напряжены, поэтому воздух в дыхательных путях не встречает препятствий и проходит свободно и беззвучно. Во время сна мышцы расслабляются и провисают, а язык опускается вниз и уходит назад, закрывая просвет в дыхательных путях. Иногда просвет может закрываться полностью, что приводит к временной остановке дыхания – апноэ. На первом этапе лечения мы используем мягкие силиконовые активаторы для переучивания мышц. У него есть специальная ложа для языка, которая удерживает язык в правильном положении. Спинка языка прижата к небу, а кончик слегка касается области за верхними зубами. Активатор симметричный, он в идеальном прикусе, и он ставит челюсть четко по оси всего тела. В активаторе нужно спать, а днем делать специальные упражнения. Уже через месяц у пациентов наблюдаются положительные изменения, начинает преобладать носовое дыхание, язык принимает правильное положение, исчезает храп. Далее по протоколу лечения мы поднимаем высоту прикуса при помощи шин и при помощи керамокомпозитных накладок на зубы делаем плоскость смыкания зубов идеально ровной.